Про функціонування банківської сфери за нинішніх непростих умов ми поговоримо із головою управління ідея банку Михайлом Власенком. Пан Михайло, доброранку, я вас добре. вітаю в нашій студії. Ну, ситуація і справді в державі е, надскладна, і в цих умовах треба розібратися, от зважаючи на всю цю ситуацію, як зараз функціонує банківська система, як загалом е, динаміка, яку ви бачите зараз, і як ці події вплинули на банківську сферу. Ну что сказать, как бы банковская система является частью экономики Украины. И понятно, что э, падение производства, инфляционные процессы, рост безработицы, э, девальвация, как бы это тот вызов, который как бы был брошен, и в принципе довольно таки сложной сложной ситуации находится банковская система. По нашим оценкам, мы сегодня находимся, наверное, на пике кризиса, как бы и э, кризис еще не прошел э, в 2000 в 2014 году банковская система столкнулась с таким громадным оттоком депозитов, причем это было две волны. Первая волна это была весной, как бы вот потом было э летом, как бы такая стабилизационный период и вторая часть, как бы, волны оттока депозитов была в, весен... в... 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 в в сентябре. Но здесь это можно сказать в большей степени первое это было эмоциональное, как бы вот и э как как и в... В в сентябре. Вот если говорить октябрь, ноябрь, так, такие хрупкие хрупкая, как бы, так сказать, там немножко стабилизация наступила. Поэтому в первую очередь банки все боролись за ликвидность, вот, и борьбу за депозитов, борьбу за клиентов, и вот это, будем говорить, характеризовалось. Понятно, что с учетом того, что сложности в экономике, еще как бы сузилась география, мы, в принципе, уже не проводили операции и не ведем банковского бизнес, бизнеса на неконтролируемых территориях. По нашим оценкам, это порядка как бы, 7 процентов территории всей Украины, где проживает 10-12 населения, но это все тоже как бы, кстати, являлось таким фактором, на который, который не мог не влиять на банковскую систему. Также надо сказать о том, что там плохие кредиты называем, тоже как бы, кстати, имели как бы место и в принципе это есть такая сегодня довольно таки большая проблема. Я потому, что... это их кельки сбиваются? Скажем, так у наступном уроке? Вы, вы знаете, безусловно, как бы будет какая-то тенденция по той причине, что, ну, первое, как бы все равно процессы, как бы так сказать, там не остановились по падению производства, по снижению, как, по повышению безработицы, будет какая-то, как бы, тенденция. Но если говорить о в целом тенденция, такой, как была именно в этом году, ее уже не будет. То есть мы уже достигли наигиршего, это звучит, конечно, сумно, но налаштовывая на краще, я так По нашим оценкам сегодня есть пик. Как бы в последующем году мы, как бы прогнозируем о том, что к, концу первого полугодия как бы, ситуация начнет стабилизироваться. Вот есть такие как бы, Процеси, які будуть еще как би бы, так сказать, там влиять на в, тисячі п'ятнадцятому году. Вот. Ну а якщо говорити яких-то позитивних моментах, то я думаю, що кінці тільки следующего року, але в принципі, якби как бы, це таке вполне прогнозуємо віч. Я думаю, що найбільше зараз наших глядачів цікавить, якщо у когось ще є депозити гривневі або ж доларові, як ними правильно розпорядитися? Зараз краще забрати залишки чи навпаки відкрити депозит, аби застрахувати себе, і чи зможе той депозит перекрити коливання із курсом, коли. гривня просто обесценивается. Ну, это такой вопрос достаточно сложный, и вот, и он такой даже, даже может быть, эмоционально может восприниматься. Но я скажу, -то, например, как бы по математике 2008 года, по кризису. Вот, процентная ставка мы там, была порядка 16-20, как бы колебалась. Если посчитать 18%, было девальвация 60% от 5 до, до 8 гривен за доллар, то, в принципе, если посчитать под 18%, эти 60% компенсировались 2.7 месяцев, как бы, через 2.7 мы имели такую же сумму как бы, в депозитах, соответствующую курсу 5. То, то есть, я того, что я меньше эмоций, больше разрахунка безусловно, как бы, так сказать, есть такое банковское правило о том, что надо диверсифицировать свои вот, активы вот, и, и сбережения. Поэтому, безусловно, как бы, так сказать, есть, это есть часть гривна, часть, может быть, недвижимость. Вот. Ну, некоторые используют, безусловно, как бы часть валюты, как бы, что, наверное, как бы это тоже. Раскласты резные кошеки максимально свои. Совер -совер -совер совершенно верно. Сегодня банки конкуруют за новых клиентов. И доверяют клиенту банкам настолько, как это было раньше? Какую динамику побачили? Ну, смотрите, конкуренция, она здесь бы, как бы, тут лежит в двух плоскостях. Первое, банки, эта часть борется за удержание клиентов. Есть такая тенденция на сегодняшний день, что вот из предыдущего, как бы, вопроса о том, что клиенты стараются диверсифицировать, они стараются свои сбережения вкладывать несколько банков вот, и тем самым как бы кстати банки предлагают ряд таких новых программ для, для, связанных с удержанием клиента но ну и безусловно как бы смотря в будущее мы компенсируя потери от клиентов которые мигрируют другие банки конечно как бы кстати они стараются бороться за нового клиента но если сказать об общей тенденции в банковской системе то э, Кризис ликвидности и вообще кризис, он, как и предыдущих годов, он показывает, что на рынке остаются более надежные и более эффективные банки. Да. И на сегодняшний день вы видите о том, что действиями как бы, Национального банка как бы, проводится э, вывод с рынка ряда неплатежеспособных банков. Вот. И это говорит о том, что э, у оставшихся банков конкуренция за клиента будет повышаться. А чем это відіб'ється для клиента? Будут заявляться на какие-то программы? Можливо, выбор будет для клиента краще? Чего ожидать клиентам? Не, ну, безусловно, сегодня уже если посмотреть, то э, по тем программам, которые предлагают, вот, то каждый банк старается предлагать новые, хорошие условия для клиентов, которые, которые могут или хотят пролонгировать э, те или иные депозиты. Вот выдумывает всевозможные депозиты или придумывает такие красивые, как бы, да, с, с одной точки зрения, но они в, э, в большей степени как вот э, все равно при одной эффективной ставке, например. процент, проценти выплачиваются по діпозити вперед. вот. є ряд програм, які зв'язані з привлечением клієнтів из других банків. В общем, будемо горіть в кризисний період, конкуренція теж увілічує. Тобто зараз клієнт буде почувати себе та будь-яка людина, більш вигідно. Вона більше потрібна банку ніж колись банк був потрібен клієнту. Це означає, що можна обирати а, на будь-який смак. Ну, смотрите, как бы сегодня вот, кризисные ситуации, они, как правило, обостряют все тенденции, и банки просто-напросто вынуждены сегодня как бы, так сказать, больше работать, больше работать эффективнее и как, предлагать клиентам новые продукты. Я сподіваюся, що насправді клієнти, а це означає, ми з вами, ми відчуємо те, що банки сьогодні будуть намагатися працювати для на для нас набагато краще. Дякую, пане Михайло, що сьогодні зранку до нас завітали. Ну, і, звісно, мирного неба. Ну і спокою і з гривнею, врешті-решт, бажаю вам цього дня. Дякую.